Здравствуйте, друзья! Меня зовут Андрей, приветствую вас на проекте Печи Горбунова. Сегодня в брусовом доме, в доме из клееного бруса, мы устанавливаем печку, каминную топку Astov TT9074. Это топка отечественного производителя. 90-74 это ширина стекла 90, 74 высота. Сейчас я распаковал топку, как видите. Давайте мы ее детально рассмотрим. С палеты я ее пока что не снимаю, потому что, так как она тяжелая, буду еще ее обратно запаковывать в пленку. Работать буду рядом с ней. Все транспортировочные винты я также, вот эти вот, которые для гильотинного механизма, также оставлю на месте пока что. Элементы управления. Задняя дверца у нас открывается в сторону. Видите, здесь очень хорошие шнуры уплотнительные, которые похожего плана ставят ребята из фирмы Торма. Мы, соответственно, так и будем устанавливать, соответственно, нормам безопасности. Такой вот у нас здесь дымоход будет 250 диаметра. Гильотинный механизм я сейчас опускать не буду. Красные винты, точнее не винты, а вот эти вот петли, это для замены внутренней футировки. Здесь у нас стальная, но есть, возможно, разные комплектации, там 3D панели. Все это можно поменять при желании, но у нас данный образец, как говорится, в стоковой комплектации. Это крепление листа отсекателя. Стальная ниша, в которой лежит 2 листа вермикулита. То есть все эти детали, соответственно, взаимозаменяемые. Вот, но выглядит, я скажу, презентабельно. За потолком сразу улица идет, то есть нужно очень внимательно делать все разделки, пароизоляцию не повредить, чтобы потом не ездить, как говорится, и не решать проблемы за свой счет.